На протяжении 3 лет беспокоили шпоры. После 6 сеансов, встреч с вами, я почувствовала, что могу спокойно ходить на каблуках, ноги не устают. Это когда? Сейчас эти дни, да? Да. Чтобы проверить себя, я вот опять одела сапоги на каблуках. Утром прихожу, у меня ноги ходят, и вечером ноги ходят, даже не болят и беспокоят. Я вам скажу, что пяточные шпоры, она имеет в виду пяточные шпоры. И подушечные у меня, и те. Это заболевание, которое устраняется хирургическим путем, и если на то пошло, надо применять зубило и молоток. Другого варианта нет. Во всем мире. И в Красноярске, и в Париже, и в Нью-Йорке, и в Токио, вообще на всех континентах, во всех странах мира дало то и молоток. А сегодня у нас в Красноярске мировой центр избавления от пяточных шпор без молотка, а с помощью кого? Господа Бога, только настоящего, который... Ладно, не буду дальше. А то церковники будут обижаться. Кто тут заходит в церковь, передайте благодарность священникам вашим, вот, что они не мешают, не вмешиваются и показывают этим, что соблюдают заповеди Христа, как и чти врача, раз, вот, возлюби ближнего, два, возлюбили, ну, правильно, значит, настоящие священники, настоящие, вот, поэтому вы их поддерживаете, видите, они вам, а мы их, ну все. Плохо дышала носом, ночами храпела, теперь у меня это все исчезло. Даже трудно представить, что когда она храпела. Храп. Сколько не придумывают вещей, вы знаете, чего только не придумают. Но наш же храп устраняется практически сразу. У вас через сколько выступлений? 1, 2, сколько было? Я сегодня 11 раз, но это где-то прошло, наверное, 10 числа я вот перед вами стояла вот на 2-м этаже. Прихожу детям, говорю, я храпела, говорит, немножко. Потом опять каждый день говорю, я сегодня храпела, нет. Сегодня встаю, опять я храпела, нет. Всем теперь даю спать. Отлично. Никто от меня не бежит. Ну, теперь будете знать, что храп может проходить или нет? Почему храпят? Потому что есть препятствия для прохождения воздушной струи. И небо мягкое, небо трепещет. У детей какое небо твердое? Еще у меня заболевание почек. Конечно, я не взяла с собой анализы, у меня хронический гломерулонефрит. Я 19 января сдавала анализы, у меня креатин был 139, мочевая кислота что-то 412, мочевина 11 с чем-то. И вот я 13 марта сдала анализы, у меня креатин стал 109, мочевая кислота меньше 400, не взяла с собой анализы.